Скажи, когда в тебе будут дети, ты будешь им заборонять сидеть в телефонах? Прямой я, э, к сигналу, сигнал к мозгу это были руки. Угу. В самом раннем возрасте дети все ищут руками. Мозгам-то он может и дать плюс, но зрению он может дать минус. Ну а скажи, чтобы ты точно заборонила своим детям? То... Э, я вначале не разрешаю буду водиться с детьми без призорников. Кто ты в свете? тварин. Я себя, как правило, представляю змею. На бумаге А4 я рисую на салфетках для носа. Скажи, какие тебе подобаются хлопцы? Э, ну вот у меня когда-то была такая, как бы сказать, малюсенький роман с Никитой из моего класса. Тебе подобаются, когда хлопцы тебе роб... робят комплименты? Ну на самом деле, мне где-то уже трижды признавались в любви. Mm. У меня были такие мальчики, которые делали для меня все, что я хочу. Всім привіт! І це Ютуб-канал Цікаві Діти України. І сьогодні у нас в гостях цікава дівчина Наташа. Привіт, Наташа! Здравствуйте! Скажи ти в когось віриш? Ну, наприклад, у інопланетян, може в Бога, може. Каких Ну скажем так, я на самом деле верю в Бога и еще начнем с того, что сказочных существ я тоже верю, но привидений, почему их надо бояться? На самом деле привидения это как ветер и воздух духа. Они могут проходить сквозь тебя, ничего не может быть. Это только, только по индийским рассказам или каких-нибудь еще таких же стран. Вроде бы маски каких-нибудь индусов могли держать какую-нибудь злую силу, и дух этого индуса мог, сли мог селиться в тебя. И ты веришь, что такое может быть, да? Да. Угу. А еще, может, что-то там веришь такое? Ну, знаешь, в, в русалок верят в каких-то там леших, может быть. Ну... Я верю в древних в них существ, которые действительно существовали. И мало того же, же есть прямые доказательства этих всех существ. А какие существа ты имеешь в виду? А какие Возьмем существа? хотя бы минотавр. Минотавр. Подожди, это вроде же мифическое существо с Нет, минотавр это не мифическое существо. Нет. Есть прямые доказательства. Может, ты путаешь с динозавром? Это не, это не являются прямые потомки динозаврами. Mm -hmm. Динозавры это существо, у которых нет человеческих тел. Mm -hmm. Все, что, что у них есть, это только глаза. Скажи, тебе забороняют батьки, сидит в гаджетах? Есть какие-то лимиты, или вообще забороны? Ну, начнем с того, что когда-то я действительно сидела в телефонах, планшетах, компьютерах и в, и в таком и в таком духе гаджетов. Ну, на самом деле, почему мне папа запретил смотреть гаджеты, и я уже сама поняла, что гаджеты – это плохо? Ну, начнем с того, что гаджеты очень сильно повышают ну, развитие интеллекта ребенка, потому что, возьмем хотя бы на примере, вот мой класс, с, э, каждый день нам, братец, мне какие-то одноклассники орали на ухо очень плохие слова, и это все про последствия интернета. Ну, они могли эти слова почути где от своих… нет э, мне к сожалению класс был воспитанный mm. единственный прямой и, и, как бы сказать контакт откуда это они могли услышать это был интернет ну а то всегда можно багато цікаво одинзнатися на такие пропаганні слова ну okay. только начнем с того что на самом деле интернет. Он, он, конечно, из него можно получать какую-то информацию, но на самом деле прямой и вид информации это книги. Почему именно книги? Потому что в книгах раньше же, же все истории, кто, вот, например, на, на все вот, возьмем хотя бы мин, э, кентавр, кто о нем может узнать? Ну, такое название можно, э, это может быть и в человеку в голову пришло такое название. Не, и вот для этого люди стали записывать все происшествия. Точно так же же в египетских пирамидах так вот эти все лабиринты с рисунками это тоже вид записанных книг. Но тут еще же не было интернета, не было не было альтернативы. Разумеется, гадите? не было. С появлением дней сегодняшних технологий можно было сегодняшнюю информацию можно получать открыто и очень легко. Не надо, например, не покупать каких-нибудь книг, прочитать их, доходить до самого нужного места. Сегодня в интернете, конечно, можно там забить в смысле, что я хочу. И получить ответ уже сразу. Но только что же произошло теперь дальше? Интернет нельзя злоупотреблять. В смысле? Вот, например, на как не можно злоупотреблять? Сидеть в нем хотя бы по 15 часов в день. Что происходит? Сначала падают зрение с глазами. Потом ребенок начинает, я как бы сказать, понижаться его оценка в школе. Mm -hmm. То есть он может учиться вначале на 5 баллов, теперь он учится на 3 балла. Скажи, когда у тебя будут дети, ты будешь им заборонять сидеть в телефонах? Детям, когда они в раннем возрасте, им лучше сейчас давать книги, рисовать рисунки. Кратко говоря, делать можете свое мастерство руками. Почему именно руками? Потому что было сегодняшнее доказано, что прямой к сигналу сигнал к мозгу это были руки. Mm -hmm. В самом раннем возрасте дети все ищут руками. Они mm -hmm. все ощупывают. И вот после этого этапа идет, когда вот мы пробуем на вкус как-то mm -hmm. это свой мир. Классно. На самом деле этим всем занимается еще конструктор. Mm -hmm. Что развивает конструктор? Моторику, воображение. И, э, он ну, в такие наподобие вещи он развивает и это очень хорошо почему же а, гаджеты что он, он там же есть какие-нибудь а, компьютерные игры которые могут развивать да это конечно только обратите внимание на один момент а зрение что с ним происходит Угу. мозгам-то он может и дать плюс, но зрению он может дать минус. Да. Вот в это все и дело. Как ты взагалі ставишься до заборон? Я на самом деле, я могу там сбеситься, если мне запрещают каких-нибудь вещах, которые в смысле, это делают ее родители, ну, в смысле, если, вот у меня есть одна знакомая, Даша. Вот, например, ее подружка, я ей хотя бы подарила, возьму хотя бы игрушку, любую. Её. А ее родители говорят в смысле отдай. Почему отдай? Что за бредовая идея? Почему? Угу. Там же не может быть бомба. Тем более в маленьких игрушках там вообще это не может быть. Угу. Вот в маленьких вот таких пластмассовых игрушках ничего вообще не может быть. И поэтому это странное поведение родителей, когда они запрещают, друг, когда ей что Даша когда что, ей что-то дарят, дарят отдавать это. Это не на мой взгляд, это не логически, это вообще очень бредовая идея воспитания ребенка. На мой взгляд. Uh -huh. То, на самом деле, там э, не разрешают родители что-то. Я понимаю, когда они мне не разрешают есть какую-нибудь химическую гадость, которая сейчас производится в магазинах, типа сладкая. Заменители сахара это ⁇ тоже, это, это тоже самое, как бы сказать, очень плохая вещь для переварения, для переварения uh -huh. организма. Ну, а скажи, что бы ты точно заборонила своим детям? Вот так три, три самых первых э, пункта. Э, я вначале не разрешаю, буду водиться с детьми при без призорников. это mm -hmm. раз не давать им тим, интернет mm -hmm. Та, и... Вапш... Взагал... взагалі навати Ну конечно телевизор можно конечно давать детские мультики mm -hmm. или фильмы и не давать есть им какиенибудь вредные продукты. Ну добре, почекай. Ну не давати інтернет взагалі, навіть коли їм вже там 10-15 років ім їм краще не давати, ще в цьому віці. інтернет можна давати можна? на мою клястові можна давати інтернет в 12, 13, 14 років. Uh -huh. Зрозумію, і то так дозовано, да? Там да. не 15 годин, як ти кажеш, а так Ну конечно. скажи, які тобі подобаються хлопці, які властивості тебе приваблюють в них. Ну для начала с того, что мне в них нравится, как правило, в их ну, как они как они как их лицо и За как, а, да и как и какую у них ум. То есть, например, угу. если простить изражение мальчик красивый, Но... вы, то есть возьмем хотя бы сказку а -а -а. про Иванушку Дорочка, там где с собой украса, а что они делают, все у него смешно выходит. Угу. За таких лучше с ними не ходить. Ну вот у меня когда-то была такая, как бы сказать, малюсенький роман с Никитой из моего класса. Он был такой же, как и я. И мы с ним обычно любили гулять, играться. Mm -hmm. Ну в таком духе. И, ну, как бы сказать, вот. Еще есть, конечно, мальчики из церкви Ионицкого монастыря, которым mm -hmm. я тоже дружу. Ясно. А кулы ты помнишь? Памят... Вот сколько тебе за сроки? 10. От ти пам'ятаєш, коли ти перший раз закохалась в хлопця? Скільки тобі було років? Десь 4 годика і 5 лет. Так, угу. да, дівчата, бачиш, так дуже рано це все відчувають порівняння з хлопцями. Хто ти в світі тварин? От знаєш, дехто себе асоціює там, з кішкою, з тигром. А еще какой-то животным ты себя с кем-то ассоциируешь? Я себя, как правило, представляю змею змею да? Що саме Що саме на самом что самое в змеи тебе нравится, что самое ты ассоциируешь, что ты такая? На самом деле, со змеей у меня есть чуть-чуть какие-то маленькие ассоциации. Начнем с того, что я родилась в году змеи. Это раз. На самом деле, на мой взгляд, змея, она, как бы целая такая ползучая, хитрая, чистая на самом деле хотя по христианской мифологии змея это на самом деле не очень хороший знак потому что что э, змеей адам и Еве явился был э, mm -hmm. черт и это как бы сказать на самом деле плохой вид mm -hmm. но на мой взгляд, змеи очень красивые и очень интересно если за ними понаблюдать как бы ты была царицей все свету скажем так наверное украина в все свете такая знаешь властелин э, Планети Земля. Які перші три накази ти б, тебе підписала? і Щоб ти зробила таке, щоб коли була б твоя влада, зробити все, що ти хочеш з цією всією планетою, щоб ти дозволила чи заборонила? Я на самом деле би розрішила тільки одну. Ну, ну, как бы сказать, на самом деле царицей и Богом себя воображать на самом деле невозможно. Потому что когда перед тобой власть, и ты понимаешь, что ты можешь сделать все что угодно, у тебя у, тебя, у вас ну, в голове у вас может быть такая примерная мысль. А что мне делать первым делом? на самом деле на мой взгляд надо бы надо бы истребить тех людей, которые не заслуживают, как бы сказать, божий глаз, потому что на самом деле я знаю половину своих людей, я вот вот десять вот лет то я вот видел каких-нибудь очень плохих людей, uh -huh. которые просят выражение, и когда вот есть родители, они молчат как рыба, когда нет родителей, они могут просто просить выражение избить ребенка, uh -huh. и на мой взгляд таких людей надо истреблять, и те люди, которые еще поднимают рук на, на детей. Неважно, це і ти папу, мама. Давай договоримося, так не будемо прямо їх істріблять, як ти кажеш. Ну, їх кудись там ізолювати, так? Ну, да? Хорошо, допустимо так. Щоб вони так більше не робили. А якщо ти їх істрибує, не перетворишся чи ти сама людина? Це дуже християнський питання. Тобі подобається, коли хлопці тобі роблять компліменти? Ну, на самом деле, мне где-то уже трижды признавались в любви. Mm. На самом деле, на мой взгляд, когда мальчики признаются в любви, они говорят на самом деле, что я тебя люблю, готов для тебя делать все, что ты хочешь. Но на самом деле у меня были такие мальчики, которые делали для меня все, что я хочу. Например. Возьмем, например, Никита. Но я, правда, не такая уж и капризная, чтобы там иметь все, что хочу. Вот mm -hmm. не, Обычно у нас Никита в классе. Он такой, как бы сказать, субъект, который всегда имеет э, чемодан с едой. Даже mm, дуже корисна людина. Ну, на самом деле не для выгоды. Добрый. Да, э, и вот как-то раз у нас... Э, я обычно с тобой в школу еду не беру. И деньги с собой тоже не беру, если там ходить в буфет. У нас там тоже есть буфет. Я вот помню, Никита со мной постоянно, вот последние дни дни моего четвертого класса, он со мной вечно чем-нибудь делился. Там, например, своим пирожком. Он там мог делиться со мной какими-нибудь вкусняшками. И ну, в, том, в таком духе. Ну, а вот делился ли он с другими ребятами? Ну, конечно, делился. Там, например, если у него есть конфетка, то он всегда делился. Mm -hmm. добрый. Значит, все, что ты попросишь, они делали, они, как минимум да. давали еду тебе, да? да. Пригощали. Так. Так что такие люди нам потребны всем. Как ты полюбляешь проводить свой вільний час? Обычно я могу посмотреть в окно, в смысле, есть ли кто на площадке, mm -hmm. и пойти поиграть. На самом деле у меня на площадке есть своя маленькая, как бы сказать, компания, в которой я там могу играться, веселиться, и, ну, в таком духе. Скажи, будь ласка, кто такие депутаты, что ты про них знаешь? На самом деле, на мой взгляд, депутаты, э, знаешь, есть, знаете, есть такая, как бы сказать я не знаю, стишок, ну как бы сказать, э, ну как бы сказать, тебе хватит копейки считать год от да, года. О... Еще, еще раз я не, не Хватит копейки считать а. год от года, стань депутатом, воруй у народа. Mm. У тебя ассоциация с ними, что это те люди, которые... Нет, у меня mm. нет еще такой ассоциации. Uh -huh. Я чуть-чуть хочу поближе их узнать. Ну почему а ты сам это сейчас? Потому что на самом деле все, что я знаю про депутатов, мне папа рассказывал, что на самом деле депутаты это люди, которые очень обычно много денег, они участвуют при выборах президентов и еще. А депутаты, на самом деле бывают нищие депутаты, бывают и, и, и богатые депутаты. На самом деле богатые депутаты, что они делают? Они свои деньги тратят на то, чтобы показаться перед телеком, в смысле, какие мы все хорошие, выбирайте нас именно. И что люди делают? О, в смысле, какой хороший, какой, какой отличный. Почему же вы не выбрать президента? Он что орёт и что орёт? нарет? Пусть он будет президентом, пусть он будет президентом. Ну и разумеется, он становится президентом. Это один, как бы сказать, ловкий трюк депутатов, чтобы стать президентами. Угу. На твою думку, какая самая лучшая страна в мире? На мой взгляд, Турция. Турция? Ага. Чему самая? Потому что на самом деле в Турции со мной вечно делились, не знаю за что. Но, кстати, все э, вечно они говорили одно такое слово машала. Что в переводе с турецкого на русский «машала» благословенно Богом? Mm -hmm. Так называют обычно женщин, которые очень сильно красивы. в Турции была очень красивая, и со мной вечно, чем делились. Я могла там бесплатно брать еду, бесплатно брать одежду. Mm -hmm. Там у нас были одна, один знакомый возле отельчика, в котором мы жили, и он со мной, и он мне там давал пеналы, футболки, шляпу, которая сворачивалась, ну как как бы сказать шляпа-трансформер, которая она могла там становиться маленькой круглым, как бы сказать таким кружочком и залезть в сумку. Uh -huh. Футболки, вот там могут быть какие-нибудь красивенькие футболочки или какие-нибудь пеначек с, с там, где насо, там, где нарисован лол. Uh -huh. Я могла в некоторых заведениях бесплатно пройти еду, потому и там, например, я могла бесплатно брать чипсы, брать чай. Ну в таком духе uh -huh. классно. У Явый ты выиграла миллион гривен. Как ты их вытратишь? Ну, скажем так, я бы все потратила на лечение дедушки. Угу. Дуже така достойна відповідь. Добре. А от скажи, ми питали, я питав тебе, які тобі подобаються властивості ну, якості у хлопців. А які, на твій погляд, ідеальний батько? Це які в нього повинні бути якості? На мой взгляд, идеальный папа это папа, который говорит, защищает свою дочку, когда, например, на... вот возьмем хотя бы в магазине висеть какой-нибудь плакат, там где, в смысле, написано какая-то как, это, как бы сказать, стишок на их на их тему. В смысле, у нас все дешево, покупайте быстро, легко mm -hmm. и, би, и без всякого шума. Но я вот как-то раз потрогала это, ну как бы сказать, такой э -э плакат и там какая-то кассирша там на меня в Бруксала все собаки свои спустила иными словами. Папа, папа тут разобрался моментально боже он меня защитил и так кассирша уже просто замолчала иными словами. И вот, на мой взгляд, идеальный папа бы еще тот, который не стесняется при, люди, при людях, когда, например, там ребенок играется, бесится, уходит на ушах иными словами. И, ему, и, отцу должно, на мой взгляд, не, не интересует второе мнение. Ну, скажи иными словами, бать, идеальный батько, это тот, который защищает тебя в любом случае, да. где бы вы не были. Он да. за да. тебя всегда стоит за тобой. Да. Я розумію, ти не на нього опертися в будь-якій ситуації. Це твоя захист, твій захист. Якби ти потрапила на безлюдний острів, що би ти з собою взяла? Ну, я б взяла з собою їду, палатку, і Погодіть. їда палатка і якісь лікарства. Лікарства? Да. Які саме? Там, например, на, на у меня, если есть аллергия, то я всегда пью цитрин. Потому что у меня тогда у меня, когда я пью цитрин, у меня аллергия проходит. Нет, mm -hmm. и какие-нибудь понижающие, mm -hmm. понижающие и, и какие-нибудь, возьмем хотя бы по, пару противоядий от каких-нибудь ядовитых э, mm -hmm. ну, да. растений, змей, и в том духе. Ну давай так, ты девчонка, еще два, два пункта тебе позволяют взять, пять речей, еще два, еще два чого, предмета, какие ты взяла с собой? Я взяла с собой огонь. Не. Uh -huh. Ну и взяла бы то, что можно посадить там. Uh -huh. Потому что на самом деле, если я могу там что-нибудь посадить и вырастить да, хотя бы дерево так, кокосовое, так. неважно, любое. То есть, не... то есть из этого дерева можно сделать лодку себе. Uh -huh. И мало того, можно, сдел... можно вырастить... выращить много... много кокосов и там их разводить. И еще, и если у нас, например, будет две пальмы, то из них можно делать нормальные лодки с веслами. Сламі, і можна уплить від нього. Mm, класно. Наприклад, ти попадаєш в якусь там в'язницю, чи ще кудись, і тобі кажуть: ми дозволяємо тобі залишити один продукт, так, це якийсь нескладний продукт, там якесь блюдо з 10 з інгредієнтів. Це щось одне. Знаєш, наприклад, ну, мор, морква, чи капуста, чи м'ясо, чи горіхи. Конечно, я взяла м'ясо. І ти б їли тільки м'ясо? Потому что на самом деле мясо оно не дает э, человеку, чтобы в его кости, как бы сказать, с ним происходило, ну, как бы сказать, чтобы человек, если человек, например, будет там есть вечно бургеры, то он станет жирным, и он не сможет там ничего делать. А если он будет есть мясо, и, и еще с, фру, с фруктами и, о, и овощами, он станет очень сильным и крепким человеком. Mm -hmm. Ну и шутки одно мясо. Если только одним мясом, конечно, питаться, то тоже можно выжить. Ну да, до речи, на э, крайнем с э, пивночи, да люди живут, то едят майже только одно мясо, каких-то, то есть там тюленей, там что то такие. На самом деле в, Греции, в древней Греции люди в основ... основное блюдо это было мясо. Угу. на самом деле мы, если мы сегодня посмотрим картинки каких-нибудь героев, Ахиллес, Геракл, ну и в таком духе, то мы всех увидим, что у них есть мышцы и что и мышцы и что они очень сильно, как бы сказать, сильные. И, mm -hmm. Ну, как говорят, не слабый. Почему же? же неужели, э, неужели они принимали какие-нибудь лекарства? Нет, конечно. В то время даже еще такой категории, как лекарство, не существовало. Ну, ты так думаешь? Ну, лыжи кистравы, шеса, да. Травы, часа, на самом причин? деле ли Часы? этим занимались какие-нибудь оракулы. Э, на самом деле, роль ли врача в то время играл Оракуль? Mm. Оракул, пар mm -hmm. пардон да -да -да. И как раз оракул, например, если человек если очень сильно болен То оракул говорил, куда надо пойти, по взять вот эту траву и принести Сделать из этого чай и, вы и дать выпить больному в Вот в этом смысле оракул играл роль врача Ты тебе есть какие хобби? То есть вы хотите сказать, э вот люблю, например, я плести из бисера я не знаю, что это может быть. Это может быть что угодно. Я на самом деле люблю рисовать. Угу. Я на самом деле рисую некоторые свои рисунки, ну или можно говорить, как хотите. Я рисую не на бумаге А4, я рисую на салфетках для носа. Угу. Да, на самом деле, если рисовать на салфетках для носа красками, то все, что, что там можно будет нарисовать, это все будет размыто. Это и очень красиво, на самом деле очень удобно на такой бумаге рисовать какие-нибудь пейзажи же на диком западе. Там, где пустыня, камни красные, ну и в таком угу. духе песчаные бури. Очень Класс. удобно такими красками рисовать. Так что ты малюешь, да? Да. Иногда. Тебе є вже роботи, які ти можеш показати. Так, да, у мене є багато робот. Є у мене сад любові, робота це синій леопард теж є. У мене є ночні цвіти. Ти нам прийшлеш ці роботи, ми вставимо ролик, добре, щоб хорошо. люди бачили, як ти малюєш. Коли ти зрозуміла, що Санта Клауса не існує? Чи Діда, -Діда Мороза може? Чи ти ще віриш, що він існує? На самом деле я в них вірю. Ну, хорошо. предположим, квартира. В квартире два человека. Вот возьмем я и папа. Ну, как там возьмем питомец, который из клетки вылезти точно не может. Больше никого, ни единой души. Вот мы уходим к бабушке и дедушке отмечать Новый год. Там, например, посидели часик, два, три, максимум три, и поехали домой. Объясните тогда, пожалуйста, мне, если я, если я там, там кое-что не понимаю, там какие-нибудь логические существа откуда под елкой лежит то, что я желала. Mm -hmm. Неужели в квартиру устанавливают какого-нибудь шпиона, на которого вообще, который куда-нибудь залезает с подарком и кладет его под елку? То есть ты веришь, что Санта Клауса все и есть, да? Нет, я в Санта Клауса не верю Ну, что... святой Николай, да? Да, это святой Ник... mm -hmm. Николай, я верю На самом деле для, э, Он есть, начнем с этого Он есть, но он Никаких, по... никаких подарков детям Под подушку не кладет Так это кто это только... кладет? Д... Родители Дякую всем, кто додивился до конца, это был канал «Цикавые дети Украины», с нами была Наталья Дякую тебе дуже до новых встреч. Пока-пока.